Всем привет! Вы на канале Device. Сегодня у нас на ремонте планшет Texat TM9720. Видим, да? Проблема в нем в том, что у нас не работает сенсор. Видим. Так, давайте ее разберем, посмотрим, на месте ли у нас шлейф, нет ли повреждений, и тогда будем принимать решение. Здесь у нас два винтика, их уже нету, откручиваем их и тогда вскрываем. Видим, что шлейф у нас подключен. Повреждений видимых нету. Я заказал новый сенсор. Давайте подключим новый сенсор и проверим, появится ли у нас работа. Включаем планшет. И видим, что у нас все заработало. Давайте сразу же его проверим. Видим, что у нас никаких обрывов нету. Видим, что это у нас новый сенсор, вот это старый нерабочий. Отключаем новый сенсор. Будем снимать плату, батарею, разбирать полностью планшет, снимать экран и тогда снимать наш сенсор и ставить новый. Я советую делать диагностику методом исключения. Это если не работает экран, тогда подключаем заведомо рабочий экран, и мы уже будем знать, это проблема в плате или в экране. То же самое и с сенсором. Проблема в сенсоре. Подключаем заведомо рабочий сенсор, и мы уже знаем, в чем проблема. Также есть исключение. Это когда серийные номера устройств не совпадают, и для того, чтобы они начали работать на устройстве, нужно прошить устройство. Все, приступаем к разборке. Отключаем все шлейфы. Откручиваем плату.
Откручиваем колонки. Откручиваем клавиши. Впаиваем аккумулятор. Чтобы не отклеивать батарею, другие шлейфы, давайте снимем это вместе с дисплеем. Таким образом снимаем наш дисплей. Теперь мы будем феном нагревать область приклеивания сенсора и будем осторожно отклеивать. Пробуем осторожно с внутренней стороны надавливать и вот таким образом отклеивать. Здесь нужно помочь. Все, наш сенсор снят. Обезжирим нашу площадь и будем приклеивать наш новый сенсор. Снимаем защитную внутреннюю пленку. Снимаем защитный слой с двухстороннего скотча.
Очистим наш дисплей от пыли. Ставим кнопки на место. Подключаем камеры. Подключаем дисплей. Подсоединяем сенсор.
Прикручиваем плату. Прикручиваем крепление дисплея. Припаиваем батарею. Прикручиваем плату к клавишу громкости и домой. Ставим крышку. Включаем планшет. Все, будем тестировать планшет. Всем спасибо за просмотр, ставим лайк и подписываемся на канал. До свидания.